В 1796 году умирает герцог де Альба, и герцогиня отправляется отдохнуть в имение, которое она имеет в Андалусии, на берегах реки Гвадалквивир. Гойя едет с ней. En 1796 muere el duque de Alba y la duquesa se marcha a descansar a una finca que tiene en Andalucía, a orillas del río Guadalquivir. Goya va con ella. Время, проведенное Гойей в Андалусии с герцогиней, является одним из самых счастливых в его жизни. El tiempo que Goya pasa en Andalucía con la duquesa es uno de los más felices de su vida. В 1796 году умирает герцог де Альба, и герцогиня отправляется отдохнуть в имение, которое она имеет в Андалусии, на берегах реки Гвадалквивир. Гойя едет с ней. En 1796 muere el duque de Alba y la duquesa se marcha a descansar a una finca que tiene en Andalucía, a orillas del río Guadalquivir. Goya va con ella. Несмотря на все, это сложный период. Гойя живет в мире, который является ему чуждым. A pesar de todo, es una época difícil. Goya vive en un mundo que le es ajeno. Время, проведенное Гойей в Андалусии с герцогиней, является одним из самых счастливых в его жизни. El tiempo que Goya pasa en Andalucía con la duquesa es uno de los más felices de su vida. В 1796 году умирает герцог де Альба, и герцогиня отправляется отдохнуть в имение, которое она имеет в Андалусии, на берегах реки Гвадалквивир. Гойя едет с ней. En 1796 muere el duque de Alba y la duquesa se marcha a descansar a una finca que tiene en Andalucía, a orillas del río Guadalquivir. Goya va con ella. Несмотря на все, это сложный период. Гойя живет в мире, который является ему чуждым. A pesar de todo, es una época difícil. Goya vive en un mundo que le es ajeno. Гойя оказывается в среде веселого и праздного общества. Мужчины и женщины моложе его проводят жизнь на праздниках, пикниках на природе, танцах и так далее. Goya vive en medio de la sociedad alegre y ociosa. Hombres y mujeres más jóvenes que él pasan la vida entre fiestas, meriendas campestres, bailes, etc.
Время, проведенное Гойей в Андалусии с герцогиней, является одним из самых счастливых в его жизни. El tiempo que Goya pasa en Andalucía con la duquesa es uno de los más felices de su vida. Гойя оказывается в среде веселого и праздного общества. Мужчины и женщины моложе его проводят жизнь на праздниках, пикниках на природе, танцах и так далее. Goya vive en medio de la sociedad alegre y ociosa. Hombres y mujeres más jóvenes que él pasan la vida entre fiestas, meriendas campestres, bailes, etc. Гойя, привыкший часами работать, заперевшись в своей мастерской, не понимает этой жизни, посвященной лишь удовольствиям. Goya, acostumbrado a trabajar horas y horas encerrado en su taller, no comprende esta vida dedicada únicamente al placer. Несмотря на все, это сложный период. Гойя живет в мире, который является ему чуждым. A pesar de todo, es una época difícil. Goya vive en un mundo que le es ajeno. Гойя, привыкший часами работать, заперевшись в своей мастерской, не понимает этой жизни, посвященной лишь удовольствиям. Goya, acostumbrado a trabajar horas y horas encerrado en su taller, no comprende esta vida dedicada únicamente al placer. Он чувствует себя изолированным, не слыша ничего из того, о чем говорят вокруг него. Él se encuentra aislado. No oye nada de lo que hablan a su alrededor. Гойя оказывается в среде веселого и праздного общества. Мужчины и женщины моложе его проводят жизнь на праздниках, пикниках на природе, танцах и так далее. Goya vive en medio de la sociedad alegre y ociosa. Hombres y mujeres más jóvenes que él pasan la vida entre fiestas, meriendas campestres, bailes, etc. Он чувствует себя изолированным, не слыша ничего из того, о чем говорят вокруг него. Él se encuentra aislado. No oye nada de lo que hablan a su alrededor. Гойя испытывает ужасную ревность к герцогине де Альба, и единственным утешением для него становится рисование. Él siente unos celos terribles de la duquesa. Su único consuelo es el dibujo. Гойя,
привыкший часами работать, заперевшись в своей мастерской, не понимает этой жизни, посвященной лишь удовольствиям. Goya, acostumbrado a trabajar horas y horas encerrado en su taller, no comprende esta vida dedicada únicamente al placer. Гойя испытывает ужасную ревность к герцогине де Альба, и единственным утешением для него становится рисование. Él siente unos celos terribles de la duquesa. Su único consuelo es el dibujo. Все впечатления от этого времени в Андалусии он переносит на бумагу. Todas las impresiones de esta temporada en Andalucía las pasa al papel. Он чувствует себя изолированным, не слыша ничего из того, о чем говорят вокруг него. Él se encuentra aislado. No oye nada de lo que hablan a su alrededor. Все впечатления от этого времени в Андалусии он переносит на бумагу. Todas las impresiones de esta temporada en Andalucía las pasa al papel. Сложно с уверенностью сказать, какие отношения на самом деле существовали между герцогиней де Альба и Гоей. Es difícil saber qué clase de relaciones existen en realidad entre la duquesa de Alba y Goya. Гойя испытывает ужасную ревность к герцогине де Альба, и единственным утешением для него становится рисование. Él siente unos celos terribles de la duquesa. Su único consuelo es el dibujo. Сложно с уверенностью сказать, какие отношения на самом деле существовали между герцогиней де Альба и Гоей. Es difícil saber qué clase de relaciones existen en realidad entre la duquesa de Alba y Goya. Кажется бесспорным то, что художник страстно ее любил, и что она была для него чем-то большим, чем просто покровительницей. Parece indudable que el pintor la ama apasionadamente y que ella es algo más que su protectora. Все впечатления от этого времени в Андалусии он переносит на бумагу. Todas las impresiones de esta temporada en Andalucía las pasa al papel. Кажется бесспорным то, что художник страстно ее любил, и что она была для него чем-то большим, чем просто покровительницей. Parece indudable que el pintor la ama apasionadamente
y que ella es algo más que su protectora. Поначалу это, должно быть, было просто прихотью. Al principio, debió de ser un capricho. Сложно с уверенностью сказать, какие отношения на самом деле существовали между герцогиней де Альба и Гоей. Es difícil saber qué clase de relaciones existen en realidad entre la duquesa de Alba y Goya. Поначалу это, должно быть, было просто прихотью. Al principio, debió de ser un capricho. Гойя является самым знаменитым художником Испании, и для нее честь иметь его в своей коллекции любовников. Goya es el pintor más famoso de España y es un honor tenerlo en su colección de amantes. Кажется бесспорным то, что художник страстно ее любил, и что она была для него чем-то большим, чем просто покровительницей. Parece indudable que el pintor la ama apasionadamente y que ella es algo más que su protectora. Гойя является самым знаменитым художником Испании, и для нее честь иметь его в своей коллекции любовников. Goya es el pintor más famoso de España y es un honor tenerlo en su colección de amantes. Но вскоре герцогиня де Альба, должно быть, устает от его вспышек гнева и ревности, и, не порывая отношений с Гоей окончательно, она начинает чередовать его с другими любовниками. Pero pronto la duquesa debe de cansarse de sus ataques de cólera y de sus celos, y sin abandonar del todo a Goya, empieza a alternarlo con otros amantes. Поначалу это, должно быть, было просто прихотью. Al principio, debió de ser un capricho. Но вскоре герцогиня де Альба, должно быть, устает от его вспышек гнева и ревности, и, не порывая отношений с Гоей окончательно, она начинает чередовать его с другими любовниками. Pero pronto la duquesa debe de cansarse de sus ataques de cólera y de sus celos, y sin abandonar del todo a Goya, empieza a alternarlo con otros amantes. Тем не менее, до конца своей жизни она сохраняет дружбу с пожилым художником и никогда не перестает его защищать. No obstante, hasta el final de su vida,
siente amistad por el viejo pintor y nunca deja de protegerlo. Гойя является самым знаменитым художником Испании, и для нее честь иметь его в своей коллекции любовников. Goya es el pintor más famoso de España y es un honor tenerlo en su colección de amantes. Тем не менее, до конца своей жизни она сохраняет дружбу с пожилым художником и никогда не перестает его защищать. No obstante, hasta el final de su vida, siente amistad por el viejo pintor y nunca deja de protegerlo. Гойя пишет два великолепных портрета герцогини де Альба. На одном из них у нее кольцо с надписью «Гойя». Другой рукой она пишет на песке имя художника. Goya hace dos magníficos retratos de la duquesa de Alba. En uno de ellos, ella lleva un anillo con la inscripción Goya. Con la otra mano, ella dibuja en la arena el nombre del pintor. Но вскоре герцогиня де Альба, должно быть, устает от его вспышек гнева и ревности, и, не порывая отношения с Гойей окончательно, она начинает чередовать его с другими любовниками. Pero pronto la duquesa debe de cansarse de sus ataques de cólera y de sus celos, y sin abandonar del todo a Goya, empieza a alternarlo con otros amantes. Гойя пишет два великолепных портрета герцогини де Альба. На одном из них у нее кольцо с надписью «Гойя». Другой рукой она пишет на песке имя художника. Goya hace dos magníficos retratos de la duquesa de Alba. En uno de ellos, ella lleva un anillo con la inscripción Goya. Con la otra mano, ella dibuja en la arena el nombre del pintor. Для многих это является доказательством любовных отношений, которые их связывали. Para muchos, esta es una prueba de las relaciones amorosas que los une. Тем не менее, до конца своей жизни она сохраняет дружбу с пожилым художником и никогда не перестает его защищать. No obstante, hasta el final de su vida, siente amistad por el viejo pintor y nunca deja de protegerlo. Для многих это является доказательством любовных отношений, которые их связывали. Para muchos, esta es una prueba de las relaciones amorosas que los une. Гойя пишет два великолепных портрета герцогини де Альба.
На одном из них у нее кольцо с надписью «Гойя». Другой рукой она пишет на песке имя художника. Goya hace dos magníficos retratos de la duquesa de Alba. En uno de ellos, ella lleva un anillo con la inscripción Goya. Con la otra mano, ella dibuja en la arena el nombre del pintor. Для многих это является доказательством любовных отношений, которые их связывали. Para muchos, esta es una prueba de las relaciones amorosas que los une.